Всем, ребята, с вами снова я, Афан, вы находитесь на канале Афанов Мьюзик, и сегодня мы с вами послушаем «Сквозь баб озеро в лесу». Но тут я для себя заметил, что выходил еще один трючок с фрамитамером, который я скипнул, я не понял, как я это сделал. Соответственно, его я тоже очень хочу послушать, но так как «Озеро в лесу» это в первую очередь новинка, послушаем сначала этот трек, я думаю, да, это будет сделать правильней. И после этого трека в этом же видосе послушаем трек «Жабий секс», потому что, ну, мне интересно, а я его скипнул, и я не понял, как я его скипнул. Короче, значит, что мы имеем? Продюсер у нас Феликс Котло. Угу. О, нихуя себе, верите в это? Я вот не верю. Хорошо, допустим. Ссылочка на Телеграм в описании. В Телеграме был опрос, этот трек набрал 9%. Достаточно мало. Но Крид тоже набрал мало, а в итоге забрал пятницу. И хочу сказать, что голосуйте, да, как бы за действительно стоящие песни в Телеграме. И не забывайте про Твич, потому что на Твиче мы с ребятами общаемся, делимся эмоциями. В общем, все очень круто здесь, до безумия. Да, есть еще клип, сейчас посмотрим. Сначала «Озеро в лесу», так как новый трек. Давайте, let's go. Ждем рофла. Качественно. И не тыкайте на рандом. База. Поднимем бокалы по полной за наших лысеющих братьев. За тех, кто еще без ребенка, но он как будто бы батя. Смотрю наши старые фото и честно мне хочется плакать. Счастливый билет Вилли Вонка, космо, кудри, пряди. Офигенный лук, но луковиц так мало. Сколько ни прикрывай, но не прикрыть обмана. Держи башку в тепле, так говорила мама. Сейчас сними шапку Бини, выглядишь ебано. Ты бы хотел как Сейлор Мун, челка, силуэт и лун. Прям в кулак бы всю копну, но теперь их там минимум. Ты теперь озеро в лесу, ты теперь озеро в лесу. И хоть обалденный лук, луковиц нет. Луковиц нет, не урожай, я будто во сне. Куда луковиц дрил, блядь, пошел? Как сомнить о том, что весь покров растаял, как будто бы снег. Дальта база, негатив бастаун, я и сам знаю, что это не свэк. Подари всем пацанам оберег, подари всем пацанам оберег. Подари всем, кто так много терял, немного волос, немного надежд. Немного волос, немного надежд. Так, ну рофл имеется. Луковиц нет, нет. Поднимем бокалы по полной за наших лысеющих братьев. За тех, кто еще без ребенка, но он как будто бы батя. Смотрю наши старые фото и честно мне хочется плакать. Счастливый билет Вилли Вонка, ага. Космо, кудри, пряди. Полубокс, канатка, гроб, малец, цезарь и горшок. Андеркат, твоя штопнот, все не про тебя, мой бро. Шторка, бейт, волнистый боб, каре, полька и штрих-код. Все не про тебя, мой бро, про тебя открытый лоб. Я болею за Реал, за Реал транскайр. Я пробовал все, Реал не отрастает. Покров будто растаял и растет местами. Хаттабыч, похититель, пусть он перестанет. Я понял это утром в зеркало глазея. Походу я лысею в форме Колизея. Там площадь как от Волги и до Енисея. Но только там никто и ничего не сеет. Нет, луковиц нет, не урожай, я будто во сне. Бля, пиздец. Луковиц нет, это как луковиц нет, не урожай, я будто во сне. Луковиц нет, луковиц нет. Верите в это, блять? Скажите. У нее новый парень, а ей взяли вроде бит, правильно же? А я не шарю. Сейчас посмотрим на видос, на клип. По треку могу сказать, что неплохо рофл имеется, да, в стиле «Сквозь баба». Все как бы по канонам, все круто. Дрил, блядь, какой-то местами. В общем, мне не нравится структура. Трек как будто немножечко нецелостно звучит. Местами скучно. Вата. Я хотел сказать, почему-то я ударение, блядь, просто ебано поставил. Так. Ну, не знаю, сомнительный трек, честно. Но в плане того, что это пиздец по тексту, 100%. Мало юмора как-то. Нет, он просто... Тут весь юмор в идее. То есть тут просто на протяжении всего трека обсасывают одну и ту же идею. А каких-то острых крутых панчей, ну, особо нет. Поэтому трек особо не интересный. Потому что все держится на идее,
А касательно самого звука и каких-то ритмик, идей мало. Сам трек, ну, честно так себе. Ну, просто сомнительно. Посмотрим клип. Может быть, с клипом будет лучше и с клипом будет понятней. А вообще, может быть, просто это скуф мюзик, и мы не понимаем. Мы не лысеем с вами, мы не шарим. Мы не шарим. Поднимем бокалы по полной за наших лысеющих братьев. За тех, кто еще без ребенка, но он как будто бы батя. Смотрю наши старые фото, и честно, мне хочется плакать. Счастливый билет Вилли Вонка, космы, кудри, пряди. Офигенный лук, но луковиц так мало. Сколько ни прикрывай, но не прикрыть обмана. Держи башку в тепле, так говорила мама. Сейчас сними шапку Бини, выглядишь ебано. Ты бы хотел как Сейлор Мун, челка, силуэт и лун. Прям в кулак бы всю копну, но теперь их там минимум. Ты теперь озеро в лесу, ты теперь озеро в лесу. И хоть обалденный лук, но луковиц нет. Луковиц нет, не урожай, я будто во сне. Луковиц нет. Луковиц. Как сомнить о том, что весь покров растаял, как будто бы снег. Дальта база, нигде опоздал, я и сам знаю, что это не свек. Подари всем пацанам оберег, подари всем пацанам оберег. Подари всем, кто так много терял, немного волос, немного надежд. Немного волос, немного надежд. Луковиц нет. Немного волос, немного надежд. Луковиц нет. Бля, с клипом лучше гораздо. Луковиц нет, нет, нет. Немного волос, немного надежды. Луковиц нет, нет. Поднимем бокалы по полной за наших лысеющих братьев. За тех, кто еще без ребенка, но он как будто бы батя. Смотрю наши старые фото, и честно, мне хочется плакать. Счастливый билет Вилли Вонка, космы, кудри, пряди. Полубокс, канатка, гроб, молит Цезарь и горшок. Андеркат твоя, чтоб нот, все не про тебя, мой бро. Шторка, бейт, волнистый боб, каре, полька и штрих-код. Все не про тебя, мой бро, про тебя открытый лоб. Я болею за Реал трансхайр. Я пробовал все, Реал не отрастает. Покров будто растаял и растет местами. Хаттабыч похититель, Дож. Пусть он перестанет. Пацаны, что за пи***, бля, меня или втроем, что вы сидите, три подлаты, пи***, погнали, Я понял это утром в зеркало глазея. Походу я лысею в форме Колизея. Там площадь как от Волги и до Енисея. Но только там никто и ничего не сеет. Нет, луковиц нет, не урожай, я будто во сне. Ебать, луковиц нет, если луковиц нет. Луковиц нет, не урожай, я будто во сне. Луковиц нет, луковиц нет. Луковиц нет, не урожай, я будто во сне. Луковиц нет, луковиц нет. Луковиц нет, не урожай, я будто во сне. Луковиц нет, луковиц нет. Бля, какой пиздец. Бля, охуенный клип. Чё, добавляем? Как тебе трек Крида? Охуенный. Трейлер Слово Пацана 2 именно. Кстати, сквозь бабу идет лысым. Я ну, этот, блядь, сквозь бабу идет лысым, согласитесь? Ему как будто хорошо. Давайте добавим клип третий, блядь, за сегодня. Просто пиздец. Ой, да. Охуенный клип. Раскрывается трек, кстати, при нем, но все равно я не добавлю. Хуй знает такое. Но да, очень лучше трек заходит с клипом. Гораздо лучше. Охуенно, спасибо ребятам за клип. Ему все идет. Ну, может быть, кстати, даже. Возможно, даже да. Очень круто. Давайте посмотрим второй трек. Это очень круто. В общий плейлист добавлять не будем, потому что я и в свой не добавил. Так что, ну, в чем смысл? Выходил еще трачок.
давненько уже. Давайте послушаем его прямо сейчас в этой же реакции, потому что он как бы не основной. Он выходил давненько уже, да, в феврале, с Фрами Таймером. Я скипнул случайно, я не знал, что он выходил. Но мне интересно, так что давайте тоже послушаем в этой же, в этом же реакции. Первое упоминание данной композиции появилось в ТГ артиста. Недавно у нас на вилле в бассейне жабы занимались сексом. Я это дело засамплировал и быстренько склепал на эту тему тречок. Охуеть. Следующая запись тоже из телеграм-канала, где артист сообщил, что скоро дропнет трек в телеграм-канал. Вы готовы, дети? Сначала видос о создании, потом сразу трек. Сразу же в телеграм-канале появилось видео, рассказывающее о процессе создания данной композиции. В данном видеоролике Фрами Таймер снимает видео и рассказывает, что не заметили секс двух жаб. После чего сквозь баб засамплировал это и начал создавать бит. Я в ахуе. Просто в полном ахуе. После данного видео артист неофициально опубликовал композицию. Перед официальной публикацией в телеграм-канале Марат писал следующее. Дорогие лягушата, рад, что вам зашел трек про жаб, скоро выпустим его на все площадки. 8 февраля артист официально опубликовал трек на все площадки. То есть это трек с сэмплом жабьего секса, буквально. У нас какой-то вид жаб решил заняться сексом прямо на вилле. Марат эту тему засэмплировал и сидит, создает бит прямо на фоне. Природный сэмпл зато, да. Акселев, Крэзи Фрог, жабы делают любовь. Бэби, это по-любому могли быть и мы с тобой. Акселев, Крэзи Фрог, стонет, будто любит боль. Бали прям на моей вилле, жабы делали любовь. Прямо возле басика, я один на базе, будто жабы из Мимасика. У них кинки пати, мать, уронала классика. А я такой ненужный, как Антон и пятиклассника. Мне бы хоть полчасика, или жаба душит, я не подхожу для праздника. Мне бы только разик, хочу как у пучек глазика. Пить не в обед, а главное, участие. В брачный сезон жабы-самцы ведут лихорадочную борьбу за прекрасных дам. Зачастую несколько кавалеров, что есть силы, цепляются в одну самку, старательно пытаясь отпихнуть друг друга. Но это рофл трек, я понял, да, почему мы скипнули его. Он даже нигде особо, я так понял, не пиарился. Рофл трек просто. Я понял. Нашему герою наконец-то удалось выполнить свой долг перед видом. Теперь он может покинуть воду. Лягушачьей королеве должно понравиться. Да, может, должно, может, не должно. Кинрин госпожа. Ага. Понятно. Ладно, я понял. Ну, короче, я пропущу комментарии. Вернемся к «Озеро в лесу». Неплохой трек. С клипом раскрывается. Но все равно немножечко не мое. Спасибо большое, «Сквозь баб». Будем ждать следующих треков и клипов. Это был охеренный клип, мы его добавили. Да, спасибо. На этом все. Я надеюсь, что вам понравилось это видео. Если это так, то обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал, оставьте комментарий. Не забывайте про Telegram, Twitch, Boosty. Все ссылочки в описании. С вами был я, Афан. Вы были на канале Афанов Music. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока.